Товарищи ученые, доценты с кандидатами, замучились вы с иксами, запутались в нулях, сидите, разлагаете молекулы на атомы, забыв, что разлагается картофель на полях. Из гнили-то из плесени бальзам извлечь пытаетесь, и корни извлекаете по 10 раз на дню, ох вы там добалуетесь! Ох вы да извлекайтесь, пока сгниется плесни, ведь картофель на корню, значит так, автобусом. До сходни доезжаем, а там рысцой, и не стонать, небось, картошку. Все мы уважаем, когда сальцой ее намять. Вы можете прославиться почти на всю Европу, коль с лопатами проявите и здесь свой патриотизм. А то вы всем кагалам там набросились на опухоль, собак ножами режете, а это бандитизм. Товарищи ученые, кончайте поножовщину, бросайте ваши опыты, ядрит и анхидрит. Садитесь в полуторки, валяйте к нам в Тамбовщину, а гамма-излучение денек повременит, значит так, а автобусом к Тамбову подъезжаем, а там рысцой и не стонать. Небось, картошку всем уважаем, когда сальцой ее намять. Нам можно даже с семьями, с друзьями и знакомыми. Мы славно тут разместимся. И скажете потом, что Бог, мол, с ними с генами, Бог с ними с хромосомами. Мы славно поработали и славно отдохнем. Товарищи ученые, Эйнштейны драгоценные, Ньютоны ненаглядные, любимые до слез. Ведь лягут в землю общую остатки наши бренные. Земле ей все едино, апатиты и навоз. Так приезжайте, милые, рядами и колоннами. Но она сейчас меня, скорее всего, защищает. Да, боится, блин, боится. Рада, у тебя совесть есть. Хорошо. Все нормально. Первый опыт. Так, об этом. О! Провокатор.